Мерс 646. Расточили цилиндры, отханинговали, плоскость профрезеровали, цилиндр под этот размер, ось вала восстановили, естественно, с бугелями. Коленвал в стандарте, заполировали шейки, все в допуске, можно собирать. А значилось все вот с этого поршня. Прогорел трещина и прогорел дыра в поршне. Разрезали поршни пополам, увидели, как кумулятивной струей прожгло. Другая половинка вроде бы целая, но если приглядеться, трещина. Вот так идет трещина. Это начало. Это перегрев. Почему произошел перегрев? Форсунки масляные работают прекрасно. 1 и 2 открываются, 1 закрывается. Форсунки впрыска топлива в идеале, а поршень перегрелся. Почему? И фирма вроде неплохая. Вопрос.